уже э, совсем немного осталось до инаугурации Путина после так называемых выборов, э, но тут интересно другое, а что э, кто переживет эту инаугурацию в политическом смысле слова, в административном смысле слова и каким будет кабинет министров, вот насколько вы оцениваете кабинет министров нынешний и нынешнего премьера мишустина, э, экономический блок, это не праздный вопрос, поскольку, ну, наверное, их эффективно прямую влияет на то, насколько Россия может дальше продолжать эту войну. Да, вы правы, Александр. Это так. Исходя как раз из этих вот задач или целей, которые наверняка очень четко перед собой формулирует Путин, что многие из Членов правительства или немногие, или большинство из совокупности, они обеспечили достаточно успешную поддержку его агрессивных планов и реализацию. Поэтому, я думаю, изменения будут небольшими. Но первое, конечно, я думаю, что пример Мишустин останется, поскольку он понял, что... Как хочет Путин, чтобы вел себя премьер-министр, он ведет себя именно так, чтобы он был очень техническим, малозаметным, исполнительным, исполнял все его так сказать, задания, поручения там, и, так далее, и так далее. В общем, занимался текущей оперативной деятельностью и контролировал все и вся. Путину это нравится, что он себя не пиарит, так Путин выражается обычно, не пиарит, а работает. Поэтому я думаю, что Мишусин поймал это, это ощущение Путина, и он останется. Но также хочу, думаю, что в экономическом блоке не будет глобальных перемен, поскольку основные ключевые люди, это министр финансов и представитель Центрального банка, они сумели обеспечить не сползание в кризис. Несмотря на риски, которые были в течение 2023 года, в частности, они преодолели, значит, сумели, сумели это сделать. Пускай это э, идет перекладывание на плечи простой, простых граждан всех эти риски, значит, но они знают эти механизмы и, и сделали это успешно. Путину тоже это нравится, и он, мне кажется, этим удовлетворен. Э, вот, поэтому э, по остальным министерствам, ну или там, ведомствам экономическим, ну, могут быть какие-то небольшие настройки, но они не будут так значимыми, будут яркими и так далее. Вот в силовом блоке, думаю, что могут быть перемены. Могут быть перемены, значит, ну, прежде всего, это из-за того, что там накоплены да, некоторые противоречия между ведомствами этими, они друг друга там подгрызают, скажем так, жалуются Путину один на другого. Вот. И последнее, вот видите, событие, то, что арест заместителя министра обороны, который близкий человек к министру Шойгу, а это знак, это очень сильный сигнал но самому Шойгу, а во-вторых, это идет зачистка. То, что, как я и говорил вам прежде, что после этих так называемых выборов, конечно, будет сжатие и зачистка. Все ФСБ накапливало всякие материалы на разных людей, что в федеральном правительстве, что в регионах. И сейчас они начали это реализовывать. За полтора месяца уже там, по-моему, 22 уголовных дела открыто не только в Москве, но и в регионах. Даже там депутатов, каких-то вице-мэров там везде там все это дело рисовывают и так далее. Поэтому идет зачистка. Те люди, которые, по мнению Путина, а ФСБ ему регулярно это докладывал, те люди, которые, по его пониманию, выходят за рамки, что слишком много воруют или не слишком четко исполняют, значит, с какими-то, так сказать, оговорками, проволочками и так далее. Эти люди подлежат ну, наказание или, так сказать, смещение со своих должностей. Поэтому не исключаю, что на в силовом блоке и на уровне заместителей министра, которым Путин имеет отношение: же, потому что он назначает силовые блоки и заместители министров, тоже могут быть, могут быть замены, зачистки. Значит, да, уйдет ли сам Шойгу? Это вопрос: это вопрос. Значит, Путин не любит ярких решений, которые привлекают внимание, но поскольку Ашайгу, в общем, был популярный, в, скажем, в простом народе человек до войны, до войны, он много лет был руководителем МЧС, заработал на этом репутацию, как спаситель, там, значит, и так далее, на людей и так далее. И в Сибири, в Дальнем Востоке у него были очень высокие рейтинги. Сейчас война, конечно, его все это растоптала, значит, все эти вот, позитивы, но тем не менее... Тем не менее, я говорю о том, что Путин не любит так сказать, ярких решений, такие, которые бы значит, вызывали дискуссию. Но сейчас официальная смена правительства. Это не увольнение кого-то. Кого Путин не обязан вновь назначать. Он просто формирует новое правительство, как любой другой руководитель. Мы просто не считаем Путина легитимным. Но в теории это так. Его право сформировать заново правительство. Он формирует политический курс, и хочет набрать команду, которая будет исполнять этот политический курс на следующий период. Поэтому, поэтому я не исключаю, что как раз Шойгу может уйти в отставку. Путин может его не взять новое правительства, Но он не будет так просто брошен, у него будет, конечно, найдено специальное там, хорошее, хорошее место. Может остаться, значит, может остаться министром. Я думаю, что есть серьезная, так сказать, подготовка по назначению путинского близкого человека, который сейчас губернатор Тульской области, это Дюмин. И я думаю, что он займет какой-то пост в федеральном правительстве. Какой, пока не знаю. Если не министр, то может быть, так сказать, серьезный пост заместителя министра в Министерстве обороны в, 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 с перспективой потом, потом быть министром. Но это мы, так сказать, очень скоро поймем. Вот примерно по силовому блоку директор ФСБ важная фигура. Ну, там были какие-то слухи, что ну, там, не очень здоров, что-то такое, или там возраст и так далее. Может быть, это же такая будет просто. Если это будет, то будет плавный уход по просьбе самого Бортникова: типа отпустите меня, я должен там отдохнуть, должен лечиться. Если это так, я не знаю, не занимался никогда изучением таких особенностей, но это вполне возможно. Возможна замена министра внутренних дел. Условно, возможно, значит Поэтому в этом силовом блоке мы должны ждать. Но опять-таки, мы должны просто понимать, какая цель. Цель у Путина будет одна. Те, кто не очень четко предыдущий год исполнял все указания, и где-то кто-то там э, допустил перебор, значит, там с коррупцией и так далее, и так далее, все это всплывало и э, выливалось на Путина, эти люди, значит, они могут, не могут, они не придут в новое правительство, и их уволят, значит, да. Поэтому это главная цель. Главная цель это сжатие пространства, чтобы все понимали, что ни шагу в бок никто, если есть приказ, немедленно исполнять, четко исполнять. Это вот главное, что сейчас Путин беспокоит. Поскольку ситуация в любом случае будет ухудшаться в России, вне зависимости даже от того, что будет происходить на фронте, будет ухудшаться по обоим направлениям и по экономической, в экономической сфере, и в сфере, так сказать, просто общественных настроений. Поскольку все устали от войны, и все хотят ее прекращения, и просто терпеть, что мы продолжаем затягивать пояса ради войны, уже это очень не, не сильно работает. Ну вот еще интересное решение, касательно, возможно, отставников. Путин еще в марте подписал указ, который позволяет не позже, чем через 20 дней после отставки, ввести запрет на выезд для отставных чиновников высшего уровня. И э, решение на запрет, э, на такой выезд будет специальная комиссия принимать. Ну вот под этот указ могут подпасть 194 должностных лица, в том числе бывшие министры, главы ведомств, вице премьер главы судов. Э, вот по-вашему такая подстраховка, да, чтобы если человека не взяли, он обиделся, поехал в недружественную страну и значит там начал крому. Именно, и, именно так, Александр, да, точно, точно, тем более значит все... Сказать, понимают, что рано или поздно все должно завершиться, и все хотят сейчас себе захотят. Те, кто обижены, возможно, те, кто будут значит, отставлены и mm -hmm. с обиды будут отставлены, если то наказанием каким-то таким, конечно, они будут искать возможность найти себе ПСР и Соломку, значит, как выскочить из этой ситуации, что они все эти годы помогали Путину. Это, в этой агрессии, значит, и во всяких внутри страны, в репрессиях и так далее. Мы зависим от, от разных людей. Но теперь они хотят, конечно, захотят, конечно, сделать все это мягче. И, безусловно, безусловно, опасность, я так понимаю, опасность в голове Путина и в головах, значит, ФСБшников, опасность в том, что эти люди могут рассказывать какие-то вещи, которые, так сказать, вредны для этой правящей группы, конечно, эта опасность существует. И они хотят это риск, а всегда же, знаете, как, как учили в КГБ, есть риск, он нужно ликвидировать. Не нужно его минимизировать, что-то еще там жить с ним, ликвидировать. Поэтому они всегда такие иногда грубые, не очень объяснимые решения принимают, не вроде не знаю, чем вещам, а ответ какой-то такой, значит, с -с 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 сверхсильный, значит, на это дело. Это такая, такая система, так они обычно действуют.